Лиза, завтра придется убирать 16 тонн глобального потепления. Посмотри, снег искрится на самых маленьких веточках. Да, ну, пожалуйста, я ловлю новость про закрытие школ. Следующие школы закрыты. Спрингфилдская высшая школа, Спрингфилдская начальственная академия управления. Чтоб вам пусто было. И, конечно, закрыта Спрингфилдская начальная школа. Мы разыгрывали Барта Симпсона. Есть отмена. Да чтоб его! В голову! В голову! Прямо в морковку! В голову! Наверное, веткой провода оборвало. И вот так жили первые поселенцы.